Всем привет! Меня зовут Лейла, и это шоу на моем YouTube-канале. Это шоу о новой волне миграции, о людях из постсоветских стран, которые по той или иной причине решили попытать счастье в другой стране. Сразу предупреждаю, я не умею задавать жалящие вопросы, как это делает Дудь. Я не умею изысканно сходить с ума в кадре, как это делает Ивлеева. У меня нет познаний Познера и чувства юмора Урганта. Но я искренне хочу делиться с вами интересными историями мигрантов. Также предупреждаю, что это шоу не о политике, не о ненависти и не о пропаганде какого-либо режима. А моя первая героиня, с которой я познакомилась буквально в ее первый день по приезду в Америке, чуть больше года назад, является также моей героиней по жизни. Я восхищаюсь ей как женщиной, как профессионалом и как активистом. Мне кажется, история Насти похожа на сказку о Золушке на новый манер. Так ли это? Давайте разберемся. Поехали! I'm 32, and I only now realized that the childhood dream to save the world is really possible. And first, you need to start with changing yourself, because we all are little worlds. At some point, the accessibility of material goods became a substitute for love, friendship, and simple human intimacy. As a result, it turned into an addiction that could muffin pain and insecurity for a short while. I wanted to be involved in solving the global problem, but to start acting locally, reducing the amount of garbage, not only in landfills, but primarily in my own head. I decided to create a blog, The Zero Waste Mind, that combined two different approaches. First is environmental and already familiar, which is zero waste, and psychological mindfulness. And there I started to share the information, the data, and my experience on sustainable life. I'm continuing to dive in not just science of environmental problems, but also into mindfulness, behavioral psychology, and technology to one day be able to help millions of people to change their mindsets and then to change the world around us. Привет, Настя. Привет. Или как тебя лучше называть? Анна Блэк, потому что мы в Америке, это твое новое имя и фамилия. Анна, Анастасия, собственно говоря, все об одном и том же, просто действительно Анна короче, понятнее для американцев, и можно Анна. Хорошо, спасибо. Буду ориентироваться по ситуации. Я тебя в подводке, точнее, твою историю назвала «Сказка Золушки на новый манер». Ты согласна с этим? Я бы скорее сказала, что это сказка про Золушка. То есть про Окей, моего что это мужа. за персонаж? Ну, ты знаешь, наверное, в классике все-таки принято считать, что Золушка — это женщина, что тут она вышла из, так скажем, небогатой семьи, встретила принца, и все у них прекрасно сложилось, они стали миру помогать и так далее. В моей истории это скорее не совсем правда, поскольку, я не могу сказать, что у меня не было уж ничего, хотя, да, конечно, семья моя вышла из Советского Союза, времена перестройки, и моя мама, бабушка работали как могли, чтобы меня прокормить. Но за последние годы в Москве и Санкт-Петербурге я бы сказала, что я смогла достичь определенных профессиональных каких-то результатов и личностных. Вот, поэтому, когда встретила я своего принца, я уже была с определенным приданым, который я выстроила сама. Создала себе сама. Поэтому он, наверное, получил меня как принца, будучи Золушкой здесь. Я с тобой дружу, я знаю твою историю, но расскажи, как ты познакомилась с мужем, как все начиналось и где вы сейчас находитесь в жизни? Всему виной Тиндер. Тиндер. Социальная сеть, в которой я никогда в жизни не верила. И скажу, что это, скорее всего, был такой даже
Я считала, что это некий негативный опыт у всех, потому что все сидят в Тиндере, все пытаются с кем-то познакомиться, но, как правило, ни к чему хорошему это не приводило. Но поскольку я подумала, что могу это использовать просто как инструмент вообще посмотреть, а что есть в жизни такого, помимо, да, стандартных свиданий в ресторанах и так далее, я решила воспользоваться этой возможностью, и мое первое свидание превратилось в мой брак. Первое в жизни свидание через интернет превратилось сразу же в брак. То есть я помню на чемпионате мира по футболу в Москве. Да. Твое вообще за всю жизнь. Это было твое первое свидание через дейтинговое приложение, через Tinder. Да. Ну, я же говорю, это история Золушки. Возможно, но опять же понимание того, что все сложилось, все вот настолько в нужное время, в нужном месте, действительно, да, и проведению чемпионата, огромное количество людей со всего мира приезжают в одну точку делать какие-то активности, и не могло, наверное, не сложиться, я так думаю. Но слишком уж много факторов сходятся. Вот, поэтому я решила, а почему бы и нет? Ну, то есть девушкам можно смело советовать, идите на Tinder, особенно во время международных праздников, когда приезжают иностранцы, и гарантированно с первого раза стрела Амура прямо в сердце, и все будет хорошо. Я, в принципе, не люблю советовать, но хочу сказать так. Можно использовать возможности, вернее, для достижения своих целей можно использовать любые инструменты. Я согласна полностью. Если эти инструменты есть в твоем окружении, я считаю, что их нужно обязательно использовать. Москва в целом классный, красивый, шумный город, и ты все это оставляешь и переезжаешь в Америку, в крошечный городок Сан-Клименто, где живут пенсионеры, иногда заезжают серферы. Вот, у тебя нету ни работы, ни легального статуса. Что тебя сподвигло сделать такую большую и очень, но очень сильную перемену в своей жизни? Ты знаешь, наверное, когда жизнь, наверное, сталкивается действительно с каким-то искренним чувством, логика напрочь отсутствует. Бывает. Слышала я не раз такие истории и всегда думала, ну как же так можно? Ну как можно вот логически так поступить с собой, да? То есть голова говорит одно, сердце чувствует совершенно другое, и как бы получается такой небольшой хаос изначально. Но в мою пользу сработала следующая вещь, что на нашем же первом свидании разговор о том, как мы вместе видим мир, о том, чем занимается он, и, наверное, мой новый взгляд на мир, да, пусть я еще даже, будучи живя в Москве, понимала, что мне будет очень сложно там какие-то свои идеи действительно лоббировать в общество или делать какие-то проекты, просто потому что Россия еще пока к этому не готова. И я понимала, что он говорит моими же идеями, моими же словами на моем языке. Мы сразу же стали обсуждать работу некоммерческих организаций и вообще тема развития комьюнити как, да, то есть некого инструмента, ресурса помощи обществу и некое разгосударствливание, то есть несколько забор ответственности от государства и перекладывание это на маленькие группы, что как бы, да, в России только-только все еще зарождается. И пока что как бы ментальное наше вот понимание таких вопросов очень сильно отличается от американского. Вот и Райан изначально мне рассказал, что у него есть своя большая компания, да, которая тоже представлена в сегменте социального бизнеса, да, то есть это не просто корпорации по зарабатыванию больших денег, да, там с нанесением вреда для окружающей среды и, в общем-то, да, и с небрежным отношением к своим сотрудникам, да, то есть рассказав его взгляд на ситуацию, что он своим бизнесом хочет принести добро в общество, а потом только заработать. И то, что от этой компании есть еще некая некоммерческая организация, кто занимается уже непосредственно вот этими небольшими социальными группами в Бразилии, и как работает вся эта система, о чем я думала последние вот там пару лет, да, понимая, насколько у нас все еще система не развита и сколько туда нужно будет вложить сил и ресурсов, я поняла, что для меня
как для профессионала в данной области, я не могу упустить такую возможность. Ну, во-первых, получить опыт из страны, где это уже, ну, то есть, где, в принципе, рынок некоммерческих организаций, ну, так его назовем рынок, да, работает уже не менее 60 лет. Мы же только-только к этому пришли, да, вообще, в принципе, к пониманию того, что можно благотворительность сделать профессиональной. Вот, меня это очень сильно замотивировало вот в голове. То есть у тебя сошлись сердце и голова, Да. и ты и влюбилась, и поняла, что Да. Райан будет отличным партнером и помощником в создании чего-то профессионального. Да. Мне кажется, такая девушка, как ты, ломает достаточно болезненный стереотип о девушках из Восточной Европы, которые переезжают в Америку, чтобы найти богатого мужа, выйти замуж, получить грин-карту. Вообще, ты как-то испытывала на себе вот этот опыт негативного этого стереотипа за границей, в том числе и в Америке? И как ты чувствовала при этом себя? Ну, во-первых, грин-карту я еще не получила. Документы я еще не получила. Здесь я нахожусь уже 1,5 года и нахожусь я в статусе рассмотрения моей подачи документов как жены. Вот. И нахожусь я уже под рассмотрением в течение полугода. Ну, вот. Из-за вируса это все, из-за карантина это все задерживается? Да. Поэтому я не имею права выезжать сейчас из страны, я имею находиться только внутри страны и, собственно говоря, не работать, не путешествовать, чем-то заниматься. И ты знаешь, я с тобой полностью согласна, что такая идея, мысль о девушках, которые приезжают, ну, да и не только на самом деле о девушках, в принципе о людях, кто приезжает в Штаты, ну, исключительно как бы, да, для лучшей жизни. Да. От плохой жизни к хорошей. Так вот, как бы у меня в голове тоже был этот стереотип в чем-то, и я очень хотела доказать моему будущему мужу, что, ну, я-то не такая. По сути, как бы у меня были некие накопления, и когда я сюда приехала во второй раз, я уже понимала, что, скорее всего, я уже буду оставаться, потому что, ну, все уже к этому шло. Мы решили сделать коммитмент, да, то есть такое, как бы, друг другу обещание дали, что... И как бы, ну, чтобы понять и поверить уже друг другу точно, что это не из-за документов, это не из-за чего-то там, да, это не из-за денег. Я сделала некий коммитмент, я сама подалась на получение образования в университете UCLA, да, потому что я приехала по туристической визе, которая мне, в принципе, уже подходила к концу. И тебе надо было поменять статус, Да. И ты выбрала поменять его Да. на статус студента. Да. Здорово. При том, что как бы я понимала, что у нас был вот прессинг, да, с тем, как бы со временем, что он хочет, чтобы я осталась. Но я не знала, я тоже не была уверена, что как бы вот 100% я остаюсь. Поэтому мы решили сделать как бы каждый с разных сторон по некому обещанию, да, такого взятия обязательств. Я поступила в университет на специальность устойчивое развитие, мировое устойчивое развитие. Окружающей среды. Это вообще, в принципе, касается жизни, да, и человеческой, и то, как человек взаимодействует с планетой, с окружающей средой и с обществом. Как это сделать так, чтобы это не было для ущерба для планеты и для других людей. То есть именно вот эта устойчивая модель, та, которая сейчас уже используется, да, в бизнесе и в разных компаниях. Все больше и больше компаний на эту модель переходят, но это немножечко позже. Да, и он взял на себя обязательство, что он мне обеспечивает жилье, он мне обеспечивает, по сути, быт на это время, а я плачу деньги за учебу, за свою. И, по сути, как бы плачу за юристов, за все остальное. То есть у вас такая американская модель, да? Я никогда не жила в Москве, но подружки мои рассказывают и показывают, что, в общем-то, там мужчины очень заботливые, они делают красивые, дорогие подарки, они полностью берут ответственность за девушку, и это, в общем-то, способ выражения чувства симпатии к девушке через вот такую вот физическую, материальную заботу, включая и деньги, и подарки и так далее. Как для тебя вот была вот эта перестройка и транзиция на американский лад? Ты знаешь, да, я с тобой соглашусь, действительно, модель вот такая вот ухаживание за девушкой присутствует в Москве. И да, проживая со своим бывшим мужем, как бы я была за каменной стеной в плане финансовым. Я не буду этого скрывать абсолютно. Но у меня всегда было стремление к своему собственному заработку, поэтому как бы меня это, в принципе, не особо-то и волновало.
Вот, но здесь просто, опять же, повторюсь, наверное, это все-таки моя детская вот эта вот настроенность на то, что девушка должна, наверное, сама уметь за собой ухаживать, но должна позволять ухаживать также за собой мужчине. И поэтому как-то у меня это просто сработало на автомате. Я посчитала, что так, наверное, будет правильным, так будет искренним. И, опять же, стремление к некой, ну не то чтобы эмансипации, хотя она тоже здесь присутствует. Я посчитала, что я не буду делать слишком много, но я сделаю то, что я могу сейчас, чтобы мы изначально базис выстраивали на подходе, что каждый будет к столу приносить что-то. Все, что он может. Ну, очевидно, что мужчины американские, русские разные. Какие главные особенности, какие отличия ты заметила? Сразу скажу, что общение с американцами в Америке у меня достаточно, ну не то чтобы минимальное, но за 1,5 года я, наверное, не узнала американцев как нацию, ну, в таком, знаешь, то есть в соотношении, что больше, ну там, общая масса американцев, мужчин в частности, поступает вот определенным образом. То есть у тебя большая часть знакомых русские? Нет, американцы, мужчины, но я не могу сказать, то есть я с ними не встречалась, я не знаю, как они себя ведут. Ну хорошо, основываясь на Райане, на твоем личном Да. опыте. Знаю, что только Райана назвать, наверное, американцем тоже очень сложно. Он очень большой космополит. Он постоянно путешествует, он очень много жил в Европе. Да, то есть в нем чувствуется вот это вот, ну вот опять же, интегрированность в мир как citizen of the world. Ну, гражданин мира. Да, гражданин мира. Но я хочу сказать, что, наверное, все равно, ну, понятное дело, мы где-то растем, у нас есть определенные завязки там, да, культурные. Я могу сказать, что, конечно, есть парочку таких особенностей, которые я заметила в нем, в частности, в его друзьях, да, американцах, что американцы не про дорогие подарки, совсем нет. То есть подарок на день рождения, баночка крема или, может быть, сделанная открытка своими руками куда гораздо ценней, если же, к примеру, подаренный автомобиль, как это делают русские мужчины, да. А потом в общении понимаешь, что в принципе другие ценности. Ну да, но в принципе для тебя это не принципиальный момент. Нет. То есть то, что тебе не делают дорогие подарки, как знак восхищения, любви, тебя это абсолютно не смущает? Нет. Хорошо. И ты еще говорила, есть вторая особенность. И есть, да, тоже интересная особенность, которую я узнала вот уже сейчас, общаясь с девушками, что, скажем так, если мужчина и женщина встречаются, вернее как, если мужчина и женщина ходят на свидания, это нормально, если не ходят на свидания с другими женщинами, и первая женщина об этом знает, поскольку вот этот самый период называется adjustment, когда пары выбирают, кто из их дейтов подходит им больше всего. И пока они не сделали официальное заявление о том, что они пара, что они теперь вместе, они могут так и дальше ходить на свидание, да, пусть даже проводить там время... В смысле, спать вместе? Ну, какого-то, ну, наверное, да. То есть это окей, спать сразу со многими женщинами? Да. А в Москве это нормально или нет? Я не знаю. Ну, мне кажется, тут просто немножечко подходы разные. То есть здесь как бы все обо всем знают. Да. Это как бы открыто, потому что это некая... Ну, то есть ты даешь партнеру понять, что ты сейчас себе подбираешь партнера сексуально подходящего, эмоционально подходящего, собственно говоря, с подобной головой и так далее. Ты выбираешь. И это продолжается до тех пор, пока тебя не кликнет. Да. То есть это может быть полгода, неделя, да. год, Да, 2. Да. И это норма. Все, в принципе, об этом знают, что пока мы с тобой не объявили официально, что мы с тобой пара, мы можем продолжать ходить на свидания. И у тебя с Райаном был такой период тоже? Нет. Хорошо. Вернее, как? Я его об этом не спрашивала, я подразумевала, что поскольку мы сейчас находимся в разных странах, я девушка свободная, он мужчина свободный, мы общаемся, нам с друг другом интересно, я занята своими интересными делами, он своими, работает. И, собственно говоря, ну, то есть у меня никогда не было такого проверки, что там происходит. Я понимала, что, возможно, это есть, потому что все мы взрослые люди, нам нужно удовлетворять свои физиологические потребности. Как женщинам, так и мужчинам. Я сейчас не хочу пропагандировать... Открытые отношения? Да.
Но, с другой стороны, нужно понимать вот эту вот небольшую, ну, как бы вот эту философию открытости. Но меня очень порадовало, что мы быстро пришли к тому, что мы поговорили серьезно о том, что мы хотим быть вместе, мы пара. И это не заняло там больше месяца, потому что мы сразу же поехали там, ну, через месяц, да. То есть мы встретились первый раз в Москве. Это был один день. Это был один день. Через месяц мы уже поехали встречаться на нейтральной территории. И после, в общем-то, этого путешествия мы поняли, что, ну, тут как бы мы остаемся вместе. Красивая история. Еще очень интересно то, что когда ты переехала в Америку с самого первого дня, потому что я тебя знаю с первого дня, ты развиваешься со скоростью кометы, что очень необычно для мигрантов, потому что у мигрантов есть такой период застоя, перестройки, когда они немного потеряны, а ты прямо сразу взяла руководство над The Tree, это нон-профит, созданная компанией твоего мужа. Ты проводишь дыхательные практики с корпорациями, с компаниями, и вдобавок к этому вы еще с мужем купили раньше, на котором мы, в общем-то, сейчас и проводим интервью. Ты сказала, что это 100 гектаров, такая необъятная территория. Бывает иногда, когда ты себя перегружаешь делами такими, ты как бы от чего-то бежишь или пытаешься спрятать какую-то проблему. Скажи, в твоей ситуации ты прячешь какую-то культурную разницу, избегаешь перестройки, или ты все-таки двигаешься в направлении открытия и развития себя? Правда всегда где-то посерединке. Я хочу сказать, что у меня был такой период, вот такой вот ассимиляции, небольшого застоя. Я такой больше человек интровертный, то есть я всегда переживаю внутри, да. И я очень благодарна этому периоду. Очень много я про себя узнала как раз вот в рамках этого застоя, когда я понимала, что я не могу не работать официально. Хотя, конечно, у меня была еще работа с Россией, какое-то время оставалось, были незакрытые проекты. Но я думаю так, что насколько бы занят ни был человек, приезжающий в новую страну, это всегда стресс. Всегда. Да, я скажу, что, наверное, попытка моей чрезмерной активности — это попытка проработки вот этого вот непонятного еще, да, несбалансированного существования с новой средой. Потому что, конечно, до сих пор я испытываю некие, ну, так скажем, иногда непонятные некие культурные различия и взаимоотношения, да, с другими людьми, но этого становится все меньше и меньше, все понятнее и понятнее, и да, правда где-то посерединке. Как ты справляешься вот именно с этим стрессом культурной, социальной адаптации? Какие практики тебе помогают? Я давно начала практиковать одну штуку, которую, кстати, мне на самом деле рассказал мальчишка, мой друг, он как раз выходец из Силиконовой долины, вот, где сотрудникам компаний для развития их креативности преподают там, да, йогу какую-то, цигун, различные духовные практики, медитации, они все уже, естественно, давным-давно научены, потому что понимают, сколько пользы это приносит. Вот, и одной из таких практик, которая по-английски называется breathwork, что переводится дыхательная практика или дыхательная работа, тренировка. Да, вот он меня с ней познакомил, и потом я нашла себе преподавателя по этой практике в Москве, девушка, одна из моих знакомых. Вот, она уже ей тоже занималась достаточно давно. Сейчас я делаю это на протяжении уже 3,5 лет. Плюс я медитирую, и это мне очень сильно помогает справляться со стрессом, с любыми непонятными ситуациями, в частности, там, если тяжело сделать какой-то выбор. В общем-то, мы постоянно с этим сталкиваемся, да. Каждый день? Да, и, по сути, наверное, вот такой действительно ассимиляция, ну, тяжелая, эмоциональная, физическая, любая, да, это стало прям моей палочкой-выручалочкой, таким, знаешь, инструментом самозащиты, ну, знаешь, вот как ходят к стоматологу, делают какую-то чистку. Вот для меня это стало такой вот профессиональной чисткой.
да, но только своей души, своего мозга, своего вообще, да, внутреннего эмоционального состояния. Все приезжают в Америку Так. за всеми благами идеального капиталистического американского общества потребления. Мгм. Одежда, голливудские холмы, закрытые вечеринки, там салоны красоты, фитнес-клубы закрытые, а ты просто Приехала в зарываешь... никуда. А ты приехала в никуда. В деревню к Ты бабушке. не просто в деревню, да, ты вообще приехала туда, где нет людей вокруг. Они дикие звери. Да, ты купила себе громадное ранчо, которое сейчас находится в таком полуразоренном состоянии, которое надо полностью восстанавливать. Да, да. Что это за проект? Это, собственно говоря, один из наших детей, если так это можно назвать. Представляет собой ранчо 100 акров земли посередине Кливлендского заповедника. Вокруг нас дичь и ничего, дикие. А какие тут звери? Здесь есть горные львы, which is bobcat, по-нашему рыси, такие прям степные рыси. Здесь есть дикие волки, собаки динго. Здесь есть очень много змей, различных грызунов, енотов. Здесь раньше были медведи. Раньше были медведи, и привезли их, кстати, русские. Ну, естественно. Да, дикие кабаны, их тоже привезли русские. И пришли они с севера. То есть, Кто? получается, Русские? С той части, животные. А, То есть изначально русские привезли медведей, диких кабанов на ту часть Калифорнии, на север, мгм. Сан-Франциско, где Russian River. И оттуда, в общем, все звери сюда перешли. И очень долгое время они здесь и находились. Еще там в какой, получается, век? 18-19? Ну, в общем, да, back then. Потом их здесь истребили, потому что они изменили экологическую вообще обстановку, да, и, собственно говоря, эти звери сейчас здесь не живут больше. Но их очень много, можно посчитать, можно почитать книжечки, что и как. Ну, в общем, суть какая? Ранчо уже не работает в полном функционале около 7 лет. Открыл это раньше мужчина по имени Хэнк, он туда приехал на лошади 40 лет назад и решил, что это будет его земля, он будет о ней заботиться. В друзьях у него, собственно говоря, индейцы локального племени. Здесь раньше было племя. Да. Мгм. Здесь раньше было племя, поэтому, зная как бы эту историю, и сейчас очень такой получается политический ход, не знаю, не политический, наверное, где-то между. И индейцам, и все, у кого есть кровь, позволяют приходить на их земли и, в общем-то, делают очень много интересных дел. По дороге сюда я остановилась в магазине ближайшем. И когда я продавцу сказала, что я еду в это место, на твое ранчо, меня продавец предупредил, что я должна быть осторожна, потому что здесь есть духи. И я отнеслась к этому, ну, как к шутке, как к поверью, потому что я особо не верю в духи. Но когда я здесь спала в палатке вот с тобой этой ночью, я реально почувствовала присутствие, знаешь, блуждание кого-то вокруг, хотя здесь людей нету ни души. Это правда? Какой у тебя опыт общения с духами? Да, здесь живут духи, но здесь живут духи природы. Да, то есть у индейцев есть поверье, что у каждого живого существа есть душа, даже у деревьев, у животных, у камней. Поэтому вот у нас здесь, кстати, один из представителей духов. Собственно говоря, это тотем, который был сделан индейцем с этой земли. Это дух дерева, с которого сделали тотем, то есть туда заключили дух, чтобы он охранял эту землю. А ты помогал сама тому. видела духи? Я видела, я чувствую постоянное присутствие чего-то такого больше, чем ты. Больше, чем ты. И я не могу сказать, что это с негативным подтекстом, как в основную, да, люди воспринимают духов. Это, скорее всего, такое большое, без коннотации. И как ты будешь к этому относиться, так оно и к тебе будет относиться. То есть, ну, это, наверное, как в религии, как в любых верованиях. Это вот это присутствие духовности, это, наверное, об этом. Да. Прекрасно. Кажется, что ты совершила квантовый скачок в своем развитии, не побоюсь этой фразы громкой, в интеллектуальном, эмоциональном и физическом плане, потому что ты реально изменила свой образ жизни просто на 180 градусов. Можешь чуть-чуть поподробнее рассказать про вот эту свою метаморфозу? Это именно сейчас вот про меня, про мой, наверное, поиск как миллениала и ребенка, вышедшего из Советского Союза,
да, то есть со времен перестройки. Я считаю, что наше поколение, то есть, да, те, кому там 20 с лишним, там 30 с лишним, миллениалы перестройки, я их так называю, это люди поиска, потому что мы перевариваем опыт всех поколений, которые были до нас, и плюс, которые будут перед нами, потому что это эпоха устойчивого развития, да, то есть мы вообще приходим к новому миру. То есть, да, то есть был прогресс, связанный там ну, как бы с техникой, да, то есть такой именно научный. А сейчас будет технологический, это две разных эры. Мы еще пока не знаем, что там будем, но мы уже должны об этом подумать, чтобы нашим детям не вот те старые установки привить, как, ну, как бы делали наши бабушки, прабабушки и так далее, потому что у них был, в принципе, жизнь была понятна. Из поколения в Из поколение вполне себе поколение одинаковые. Ты идешь да. на завод, ты заботишься о семье, that's it. Сейчас поколение креативности. Ты не знаешь, что будет дальше. Постоянно будет что-то меняться. Ну, с этим вирусом мы не знаем, что будет через несколько дней. И то есть вот это твое желание быть наравне, на волне одной со своими детьми Да, привело к тебе новому образу жизни, который, я знаю, ты называешь Zero Waste Mind. да. Ну, это безотходное мышление. Безотходное То мышление. есть это соединение двух терминов, такое как zero waste и mindfulness. Да. И как раз вот эта вот стыковка двух понятий, материальную нашу, да, проявление в мир, и нашу духовную, да, часть, то есть наше внутреннее состояние, что больше всего на окружающую среду воздействует наше внутреннее состояние, поэтому, в принципе, вот это все не важно. Все эти платьишки Одежки, замечательные, да. сумки, машины, это все второстепенно. Да. Ну, если так это объяснять по-российски, то по-русски, то это уже не модно. Настя, это правда, что на тебя платье из секонд-хенда? Абсолютная правда. И могу даже могу цену сказать. Давай, говори. $15. И это платье какого бренда? Это Анна Кляйн. Она бы, наверное, стоила в магазине 300-400. Да, вот это в тебе меня очень восхищает. Сапожки тоже. Сапожки тоже из секонд-хенда. Они мне обошлись в $30. Там бы они тоже бы стоили, наверное, в районе 250, потому что они английские. С какого-то лорда, видимо, сняли. Да. В конце интервью поговорим о чем-то более насущном. Это то, что, думаю, волнует людей, которые живут в России, возможно, хотят переехать. Это вообще путь мигранта с легальной точки зрения. Сколько ты заплатила за адвоката? Как проходит весь этот процесс? Какие у тебя риски? Я могу рассказать это с точки зрения человека, женщины, которой, в принципе, во многом повезло, да, то есть иметь любовь свою, кто может поддержать, да, и, в принципе, какие-то вопросы даже юридического характера закрыть, поскольку он знает законодательство, как это все работает, да, то есть помочь мне в этом плане. Мне было тяжело с чем? Мне было тяжело изначально получить визу в России американскую, да, потому что были и задержки, и была отмена, в принципе, виз. И мне просто посчастливилось, мне повезло, что мне удалось ее продлить вот буквально там за период там, в 1,5 месяца. Я успела вскочить в это окно, и мне успели выдать визу. Потом эта лавочка прикрылась, скажем так. То есть мои уже друзья, там, мои родители сейчас ее уже получить не могут. Дальше, что скажу, очень важна юридическая поддержка. То есть нанимать хорошего адвоката? Да, то есть как в России сделать все самому, чтобы сэкономить, такое не получится. Хорошо. Когда ты говоришь хороший адвокат, на какие критерии надо смотреть и сколько он стоит? В первую очередь, конечно же, всегда работает лучше всего. Это сарафанное радио. Поспрашивать всех своих знакомых, ну или, по крайней мере, если ты знаешь хотя бы одного человека, спросить, кого он знает. Потому что, как правило, если адвокат хороший, если специалист хороший, у него очень много отзывов, о нем очень многие знают. Вот. В частности, мои друзья, кто переезжал, или кто будет переезжать, да, то есть они пользуются услугами одних и тех же юристов на протяжении какого-то определенного количества лет. Вот. И да, поддержка юридическая очень важна, потому что это на 60% повышает вероятность того, что с документами все будет в порядке.
За это, за все, за подготовку моих документов, хотя я тоже занималась их сбором и так далее, я заплатила $4000. Вот. И, возможно, я заплачу еще, если будут какие-то поправки до сбора. Но, в принципе, я застрахована достаточно там, на 99% к тому, что я точно получу свои документы. Ну да, у вас настоящая правдивая история замужества, я думаю, бояться нечего. Но в целом ты назвала очень хорошие цифры, потому что а, адвокаты, о которых я слышала, берут намного больше, это 15-20 тысяч долларов. Вот, поэтому, может, даже мы в комментариях оставим контакты твоего адвоката, если С ты большим его удовольствием, да. рекомендуешь, может, кому-то из смотрящих это поможет изменить жизнь. И напоследок давай дадим 2 совета зрителям. Первый совет общий для всего человечества, второй совет для тех, кто задумывается над тем, чтобы переехать в Штаты. Ситуации бывают, конечно, разные, но изначально самое главное подумать, зачем вы едете в ту или иную страну, что вы там хотите создать, а не от чего вы бежите, чтобы куда-то просто прийти, чтобы что-то изменить ради чего-то. Это очень важно осознать. Поэтому изменение меня как человека произошло до моего переезда сюда. А второй совет по поводу переезда в США. Я считаю, что для русского человека американская ментальность очень сильно похожа. Мне кажется, мы настолько хорошо можем взаимодействовать, если научиться все-таки слышать друг друга, слушать и слышать, что, ну вот на моем примере, как, ну да, там, жены мужа, русской жены американского мужа, я хочу сказать, что это, я считаю, у нас идеальный брак, потому что мы смогли соединить эти два, вот эти вот мощь, да, там, российскую и мощь американскую, и сделать из них там что-то вот прям вот совсем большое. Вот если с таким подходом относиться к своему переезду, неважно, по браку, не по браку, если вы просто едете строить проект, или вы пока не знаете, что вы будете делать, если об этом помнить, что мы все ко-креативим, создаем, это всегда помогает, неважно где. Да, я полностью согласна, что лучше убирать политические шоры, Абсолютно. избавляться от всех взглядов и просто смотреть на мир открытыми глазами, позволять событиям, отношениям случаться, и неважно, откуда они приходят. Абсолютно. Здорово, спасибо тебе большое. Настя, я насладилась беседой с тобой больше, чем ночью, которую мы провели в палатке. А ночь была прекрасна. Я думаю, я у тебя еще на несколько деньков останусь, погощу, попалю с тобой грядки и покормлю лошадок. На модное слово ретрит. На ретрит или глэмпинг, как его еще называют. Вот. Ну, а зрителям большое спасибо, что нас смотрели. Надеюсь, будут еще выпуски. И всем пока-пока.